Да, согласен. То, что это капец, я согласен. Сейчас, видимо, в игру уже пойдем играть. Бля. Прячься там, хуящийся. Я знаю, кто там. Что Что там? ли? Что такое, а? Трибунчик. Ну ты где? А теперь убегай. Я тебе честно говорю. Что ты не веришь? И короче ты положишь. Давай, короче, ладно. Попиздим с тобой. Все, стой здесь. Не будь? Ну что? Не, остановись, давай, поговорим. Ну, и что ты меня смотришь? Что здесь? Что? Бля, в какой же он говно. Я просто смотрю на его перемещение. Бля, в какой же он, блядь. Он просто в щепки нахуй. Что здесь нахуй, я тебе говорю? Че, дурной, блядь? Давай, снимай. Че? Весело тебе, да? А прикинь, сейчас, через пару минут ты пизда. А, это классно. Чувствуешь? Ну ладно. Снимай меня, чё ты? Сейчас, еще не докурил. Докурил. Чуваки, Вот сейчас там. этот брода курят, вы охуеете, я вам клянусь. Что увидишь? Что это будет такое? Стояк, а теперь стой здесь. Все, получил баф стишки, блядь. Так. Я всё увижу, нахуй. Первый нокаут. Встал до отсчета даже, до начала, герой, блядь. Да, снимай, чё? Куда? Да, я иду. Все нормально. Это зомби по лужайке пиздует, чтобы ко мне в дом зайти, блядь. А че ты убегаешь, а? Слышь? Бля, я не могу, нахуй. Это просто, бля, вот... Бля, пиздец. Лошар, че ты убегаешь? Давай. Снимай, что-то мне насрать. Блять. Привет, Антоха. Передай привет и приятного аппетита Мирчику, пожалуйста. Привет и приятного аппетита, Мирчику. Сейчас ебал набью, и все. Он реально сейчас набьет ебало. Ну, снимай. Но есть нюанс, блядь. Бля, как красиво ушел, нахуй. Ля, сука. Вот у меня тоже такое пару раз было, когда я маленький бегал и в траве на кизяк, нахуй, собачий наступаешь, блядь. И просто нога уезжает, блядь, из-под тебя. Да, был, это жиза, блядь. Видишь, наступил не туда, блядь, и опа, блядь. И поездка, блядь. Была такая хуйня? У меня было, блядь. Да, ищет. Сам. Два. А куда ты убегаешь? Постой здесь.
Да? Бах. Иди сюда. Блять. Привет, точка, первый раз доначу. Просто хочу сказать, что ты комфортик. И вы, чат, тоже. Можете поздравить. Сегодня сдала на права и теорию. И вождение с первой попытки. Сама. Поздравляем, поздравляем. А чё ты убегаешь нам, а? Стрёмно, блядь. Знаете, что самое прикольное? Я думаю, что этот бро вернется потом весь в пыли, блядь, к своим кентам. И знаешь, что он скажет? Да ебать я ему там, блядь. Я ему там, блядь, это самое, блядь. Он ебать, блядь. Я ему там надавал, блядь. Я думаю, да, примерно так же было. А еще, мне кажется, он возвращаться будет минут 40, блядь. Потому что сейчас он работает, блядь, примерно как ослик, нахуй, с морковкой или свинка, блядь. Пока перед ним есть оператор, до которого надо дойти, ему вперед легко идти, блядь. А назад, хуй, это уже вообще другое дело будет. Это будет прям тяжелая дорога, блядь. Поэтому, да, возвращаться мужику минут 30. Но я думаю, что он справился в итоге. Пиздос, бля, как можно так нажраться, блядь, просто охуеть.